Сегодня, в этот день, я осталась дома одна. Вдруг кто-то надо мной просто шутит, может быть, кто-то из моих друзей, но нет. Стук повторился, только он был еще сильнее. Убит мой кот лапой по стеклу. Всем привет, дорогие друзья, и вы попали на канал Каролины Настя. Сегодня в этом видео будет рассказ моей подруги Саши, но за место ее я буду рассказывать на видео. А в прошлом видео я писала в комментариях, пишите свои страшилки, но прежде чем написать свою страшилку, пишите Каролина Настя страшилки, и только тогда я выберу из 3 человек одну страшилку и расскажу ее на видео. Итак, страшилка попала Саше, которая происходила на реальных событиях. Запомните, на моем канале выходят лишь те страшилки, которые происходят на реальных событиях. Итак, чтобы вы захотели попасть на мою страшилку, пишите Каролина Настя страшилки, и с удовольствием, если ваша страшилка попадет в топ-3 страшилки, я выберу одного, и может быть вы попадете в мое видео. Так что ставьте лайки и подписывайтесь. Не забывайте, что это не моя страшилка, а страшилка Саши Си. За нее я буду рассказывать ее, типа это происходило именно со мной. Поехали! Сегодня, в этот день, я осталась дома одна. Мои родители уехали по своим делам, и я осталась лишь сидела и смотрела телефон. Вдруг внезапно мне послышался какой-то стук, как будто кто-то стучится. Я не понимала, где стучится или что вообще происходит в моем доме. Тогда я не обратила просто на это внимания. Просто подумала, вдруг кто-то надо мной просто шутит, может быть, кто-то из моих друзей, но нет. Потом я снова начала смотреть телефон. Во второй раз снова повторился же этот стук. Во второй раз я уже больше насторожилась и думала, что же это? Но потом я поняла, думаю, ну, может быть, все-таки мне снова показалось, и снова начала смотреть свой телефон. Через некоторое время стук повторился, только он был еще сильнее. Я решила пойти посмотреть, но у меня был такой страх, я не представляла просто, что я хотела делать. Просто у меня был такой страх, как будто вот я посмотрю там, и кто-нибудь будет типа стоять, но нет. Потом уже все-таки я вышла и посмотрела, и решила заглянуть как бы в окошко. И тут я такая, значит, заглядываю, а там был убит мой кот лапой по стеклу. Вообще круто. Вскоре потом моя подруга начала хохотать. Но это получилось не совсем страшилка, а возможно смешилка. Кому понравилось это, ставьте лайки. И вот такое вот видео у меня на сегодня получилось. Всем пока-пока. Если хотите вы попасть в мое видео, смотрите видео с самого начала, там все правила описаны. Всем пока-пока.